Ребятушки, всем привет! Красный цвет. Красный цвет — это скорость, это также и агрессия, это злость. И, наверное, именно вот второе меня переполняет, потому что... Нет, не вот этот звук, а другой. Вот, например, вот этот. Сейчас вообще не жму, просто кручу. Что это? Что это? Вот сейчас я даже стою. Это не Ice Speed. Меднее был у меня после соточки, о которой я вам рассказывал. И я заботился, что это за звук такой. Он периодически до этого возникал. Периодически, как? Думаю, наверное, каретка. Ну, в голове, конечно, хейт в интернетах о том, что, блин, ББ-90 вообще стрёмная каретка, и кряхтит она, и вообще это даже не пресс-фит, это просто вставить фит, там вообще нету ничего. Но вы слышали по видео, где каретку менял, что, блин, моя-то свежая, она как попкорн тарахтит свежий. И, короче, не каретка это была. Что я попробовал? И это видео, соответственно, для тех, кто тоже, наверное, где-то услышал звон, но не знает, где он, грубо говоря. И оно чисто не практическим советом будет обладать, а психологической помощью. Потому что, реально, давайте в комментариях под этим видео откроем клуб анонимных страдающих от непонятно откуда исходящих звуков из велосипеда. Итак, что я сделал? Я сегодня оказался в лесу, здесь всяческие звуки, ветер, птички поют, там на земле паучки бегают, и вот здесь, собственно, Мадон. Но, что я сделал? Каретку поменял, перезатянул болты на звездах, чек, потом смазал педальки, чек, потом колесо здесь было, Night Composites. Я там различными манипуляциями занимался, в том числе перезатяжением эксцентрика и сменой его. В итоге полностью сменил колесо. Кассета еще не поменена. Кассета со старого колеса, то есть, ну, с моего. Колесо это само жены. Так, потом что я еще сделал? Короче, я все переподтянул, сварил цепь, поменял цепь. И да, что еще делал? Следующий мой шаг — поменять переднее колесо, но, блин, я не думаю, что вообще в нем что-то. И я не думаю, что в кассете что-то. Короче, после того, как я сменил вот заднее колесо сегодня полностью, тот звук, который вы слышали, он исчез. Но появился другой. Да, короче, появился другой звук, и я пока еще не знаю, откуда он. Я буду искать его источник. Возможно, это седло. Блин, ну это явно не седло, ну елки-палки. Ну не седло это. Потому что я уже пробовал до этого стоя педалировать. Поочередно то одной, то другой педалью. И все равно звук был. То есть, сидя, стоя, это не влияет. Это не Ice Speed. Это не пластмассовая штука, Ice Speed. Я ее тоже снял и прочее. Стоя тоже звук имеется. Руль, я дергал его, но он вообще не двигается и звуков не издает, когда статически. По крайней мере. Тоже все перезатянуто. Я не знаю, что делать. У меня есть смазка Крик Фрик. Я думаю, если ничего не поможет в итоге, то я обмажусь полностью этой смазкой, обмажу велосипед. Или менее затруднительная штука, я просто схожу вот в тот магазин, где вы, если на инстаграме за мной следите, я увидел крутые кроссовки и буду бегать. Все, велосипед отменяется, буду только бегать. Окей, если вы тоже имеете такие проблемы с непонятно откуда возникшими звуками, во-первых, не расстраивайтесь, вы не одни. Используйте наушники. Если что не получилось, используйте наушники.
поаккуратнее, да, то есть с одной стороны желательно наушники использовать, чтобы все равно слышать, что происходит на улице, но это тоже то, что вы слышите, не гарант чего-то, потому что сейчас электромашины, они очень тихие. Вот это не электромашина была. Но в комментарии, пожалуйста, всю фрустрацию, всю вот эту, да, можете высказать, всю злость и прочее. Надеюсь, это поможет. Мне, скорее всего, вот это видео немножко все-таки помогло. Кому-то рассказал. Да, вы хотите об этом поговорить? В комментариях. Да-да.